Здравствуйте! Сегодня речь пойдет еще об одном специальном заказе, спецзаказике под ушки, под чебурашки, но специфика заключается в том, что это очень мелкие скрепки, это скрепки под наноджиг, микроджиг, кто как привык называть, от 0,5 грамм джиг головки, чебурашки, вернее, я прошу прощения, до 4 грамм. Из-за своей маленькой длины скрепки их невозможно получить на станке серии 2.5, то есть на универсальном станке, потому как элементы расположены достаточно далеко друг от друга. Вот. И был сделан специально станочек под микро вот такие вот чебурашки. И самая минимальная ушко, которое можно получить, эта проволока использовалась 0,6, можно использовать 0,4. Это габаритный размер 10 мм, размер самой рабочей части это получается 6 мм. От 0,5 миллиметров, от 0,5 грамм чебурашки. Из-за того, что вот элементы гиба расположены достаточно близко друг к другу, и они минималистично сведены к минимуму, получается изготовить такие мелкие чебурашки. Пин для формирования большего ушка имеет диаметр 3 мм, задние пины 1,2 мм. Предыдущий станок, который был 2.1 версии, мог получать скрепки, на нем можно было делать скрепки, минимальный размер 13 мм, но это достаточно большой размер для самых мелких чебурашек. И в принципе вот получился такой микростаночек. Сейчас расскажу особенности гибки. Они небольшие, но тем не менее имеются. В случае, кто захочет повторить этот станок, либо же те, кто приобрел этот станок, это будет небольшой некой видеоинструкцией. Еще пару слов по поводу скрепок и в принципе самого станка. Данные станки не получат массового распространения, потому как это специфика, будем говорить, наноджиг. Не так много людей, кто занимается наноджигом, микроджигом. Но все будет зависеть от спроса. Если спрос будет достаточно большим, то в принципе можно сделать и серийными станочки. По поводу скрепки еще хочу уделить пару минут. Размеры. Минимальная скрепка, проволока 0,6 мм. Это стальная сварочная проволока. 10 и 80, 10,9 будем говорить. Это общий габарит. При 3-миллиметровом пине это 4,45 диаметр ушка получается. При закладной 3-3,5 мм это будет достаточно для того, чтобы ухо не проскакивало. Достаточно большое ушко для того, чтобы посадить сюда крючок. И рабочая часть минимальная. Если до сгиба
получается где-то 6 миллиметров. Это минимальное ухо. Станок устанавливается, крепится при помощи струбцинки. Валики восстанавливаем в свое первоначальное положение. Все минималистичное, все очень близко расположено, поэтому скрепки получаются достаточно мелкие. Заготовки там по 25 миллиметров не совсем удобно будет здесь использовать, но в принципе можно и использовать уже нарезанные предварительно заготовки. Таблица настроечная будет прилагаться соответственно к данному диапазону чебурашек. Я делаю, допустим, беру некую заготовку более длинную и затем уже в процессе откусываю непосредственно на самой скрепке. Так более удобно в таких мелких, с такими мелкими работами. Проволоку предварительно нужно выпрямить, либо пальцами, либо же можете посмотреть, было презентовано устройство для приспособления для выпрямления проволоки и подачи его на станки. Проволока 0,6, стальная, медненная, сварочная. Делаем первый гиб. И здесь перегибать ни в коем случае нельзя, иначе у нас пружинит вот этот язычок вверх. То есть его догнули немного, сформировали, и он сам уже вверх спружинит. Затем оставляем передний валик на месте и догибаем уже второе. Вот, догнули, возвращаем все на место. Эти все вещи и снимаем нашу скрепочку. Здесь вот этот вот участочек, если используете заготовки, он уже будет получаться готовым. Если не используете заготовки, а как проволоку, его обрезаете уже по месту обычными кусачками. Обрезается и поджимается. Вот получается минимальная вот такая скрепка под чебурашку. С проволокой 0,4 будет работать значительно проще и лучше. Это проволока 0,6 мм. Еще раз хочу акцентировать внимание на то, что когда формируете вот это ушко, не перегибайте сильно, иначе оно будет смотреть галочкой вверх. Вот здесь вот галочка будет вверх, и его нужно будет уже дополнительно править. Вот. Но я думаю, если возникнут у кого-то вопросы дополнительные, пишите в комментариях, отвечу. А так, всем добра, здоровья, всех благ.